Здравствуйте, дорогие гости! Сегодня замечательный праздник, день рождения Сулеймана Стальского. Лезгинский поэт Ашур, основоположник лезгинской, дагестанской и досоветской поэзии. Один из крупнейших дагестанских поэтов XX века. Народный поэт Дагестанской ССР в 1934 году писал на лезгинском и азербайджанском языках. Сулейман Стальский родился 18 мая 1869 году в селении Ашагасталь, Хюринский округ, Дагестанская область. Этот поэт сумел завоевать сердца своих читателей, будучи не умевший писать и читать. Сейчас ребята Юхаристальского детского сада покажут нам сценку «Просвет писателя». Слово предоставляется Алексею Толстому. Здравствуйте, дорогие гости! Здравствуйте! Край ты мой, край родимый, конский бег на воле, в небе крик орлиных стай, в очи голос поле. Слово предоставляется Николаю Тихонову. Здравствуйте, дорогие гости! Здравствуйте! Как у наших ворот чудо дерево растет, чудо, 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 чудо распеченное. Слово предоставляется Корнею Чуковскому. Здравствуйте, дорогие гости! Здравствуйте! Мой город так помолодел, устав кричать, чайки плещутся в воде, устав кричать. Слово предоставляется Сулейману Стальскому. Салам алейкум! Хунауди кэ, кочо кэ, решетка чуз харамаднес, кар хунауди возин санжев, вахтир беди манджи дажо, жостау хизмачка, килцала кашкамаявар, тунана кэс певчар, вакаджи молчам жидажо. Я сильно был удивлен. Этот поэт умел не читать, не писать. Он истинный поэт на свой время. Гомер 20 века. Горький назвал Сулеймана Стальского Гомером 20 века не потому, что поэт Эллады был слепой, а поэзия страны гор не умеет читать и писать. Как писал Александр Назарович, в главном горьковском характере Сулейман Стальский воплотил весь опыт, все чувства, многовековые художественные образы своего лезгинского народа, и не только своего, но и всех народов Дагестана.